Watch till the end. И смотрите до конца. Because в конце, at the end, giveaway, то бишь конкурс. Ой. Чао, какао, everyone! Another tennis education here. But today I'm gonna answer your questions. By the way, check out my very nice sticker, a present from Булочка. Булочка. Okay, so it's gonna be mixed up. It's gonna be what I'm gonna do. I'm gonna answer the questions. So the questions which were being asked on English, I'm gonna answer on English, and the questions asked on Russian, I'm gonna answer on Russian. So it's gonna be another mixed language episode. So the first question: would you say top 50 player can afford to travel with the coach and team? Yes, top 50 player can definitely afford it. Depends the how big is the team of the player, but for sure the player can afford the coach and a fitness coach, for example. Also because if the coach and the fitness coach, they can share the room, then yeah, it's gonna be pretty convenient, because on accommodation you're gonna spend the same amount of money, because anyway you have to pay for the room for your tennis coach, and like this they're gonna just share and it's gonna be the same. Yes, in addition you have to pay salary and flight tickets, so the travel expenses. But top 50 player, okay, in the different conditions, in most of the cases she can afford. Males, players from ATP for sure can afford. The girls, they earn a bit less, so it depends, but most of cases, yes, they can afford. Further than top 50, for example, top 60, 75, 100, then it's really tough. And it depends if the player has a sponsorship or if he has money, definitely. So, yeah, answering the question, top 50 player in most of the cases can afford traveling with the team of three, so player and coach and the fitness coach. Another question about the team expenses. Another question from my side: does it make sense to not invite your team for the first few rounds of tournament from cost-saving perspective? It makes no sense, because so the sense to invite the bigger team is to improve your results. So if you're starting to work, if you're working on the tournament with the fitness coach, tennis coach and the physio, for example, logically your result has to improve. But if you're coming alone for the tournament, most probably, I mean, it's the higher chance that you're not gonna pass the first few rounds. So from this point of view, this perspective is not very good. So if you can do it, it's cool. If the level of your tennis is so high that you can, you know, pass the first few rounds being alone, which, by the way, many players are doing this. I mean, that they are traveling alone all the time. But I don't know any player who is coming alone for the first part of the tournament, and then if he goes further, then he invites the team for the, I don't know, quarterfinal or semifinal. Nobody's doing that. Can happen opposite, that they're coming with the full team for the beginning of the tournament, and then, for example, someone is leaving during the tournament. But opposite never happened. Теперь вопрос, вопрос, вопрос. Даша, по идее, должна федерация помогать хотя бы топ-300, оплачивать часть расходов. Спросите у других девочек с Европы и США, как они решают проблемы с деньгами. Кто им помогал или вообще, как у них это происходит в детстве и в юности. Ну, я скажу так, что да, где-то в утопии, конечно, федерация должна помогать хотя бы игрокам топ-300, да, я считаю, что федерация должна помогать больше всего, конечно, юниорам и там детям, начиная, мне кажется, с 12-14 лет, потому что это вот тот момент, когда очень многие заканчивают свой
путь спортивный, просто потому что у родителей, которые тащат на себе весь этот финансовый груз, у них просто нет финансовой возможности поддерживать карьеру ребенка. И это очень печально, потому что у нас происходит так, что федерация начинает, да, они начинают поддерживать игроков, когда они уже выбились на какой-то определенный уровень. То есть, когда вот этот вот самый сложный момент, каким-то образом, там, при поддержке родителей или там еще кого-то, они его проходят и пробиваются уже, я не знаю, становятся топ-юниорами, которых замечает уже федерация, или начинают уже играть на профессиональном уровне и тоже начинают добиваться каких-то успехов. Только тогда, да, федерация начинает включаться. А до этого момента, прям как в теории Дарвина, да, кто как бы самый сильный, тот и пробьется. Да, и, к сожалению, очень большое количество талантливых детей, юниоров просто не могут пройти этот этап, потому что не хватает финансов, не хватает поддержки, и вот так вот происходит. Тем более сейчас, это еще было раньше, когда путешествия, турниры были более доступны. Сейчас я вообще не представляю, как вот следующее поколение детей, юниоров, вообще, как они будут играть в теннис, потому что, ну, все знают, что сейчас выехать на соревнования куда-то в другую страну — это очень сложно и очень дорого. Вот. А без конкуренции нет развития. Поэтому, честно сказать, немножко страшновато за наш теннис. И посмотрим, как будет развиваться ситуация в теннисе в России. Тру-та-та! Сейчас в кадре появится кто? Вопрос из студии. Кто? Кто? Двигай булочки. Двигай булочки. Так, вопрос Наташи про фигурное катание. Как живут фигуристы, которые не в топе? Даша очень хорошо сказала. Даша очень хорошо сказала, что если ты 300 в мире, у тебя ни жизни, ни карьеры. Это я в прошлых выпусках говорила. А как с этим фигурным катанием? У вас вообще есть 300 фигуристов? Во-первых, они тоже все охреневают от 20-долларовой пасты, если что. У вас тоже 20 долларов паста? Не, у нас все по-другому. То есть, во-первых, жизнь даже топовых фигуристов очень отличается от жизни топовых теннисистов. Жизнь топовых фигуристов — это примерно... Жизнь 300 теннисистов. Да, но нет, на самом деле вот тоже та же проблема, что федерация начинает поддерживать фигуриста только если он там чего-то добился. То есть если он попал в сборную своей страны, если это там маленькая страна, там особо не надо трудиться, чтобы попасть в сборную. Все так работает, да? Вот, да. То есть до этого момента, пока ты не в сборной, куда сложно попасть в больших странах, ты как бы сам своими силами, там, силами, не знаю, родителей пытаешься карабкаться, то есть в спонсорах... Родители наши, родненькие, спасибо вам! Да. Без вас не было бы спорта в России! Ну, потому что даже в фигурном катании у нас спонсоров, когда я каталась, вообще как таковых не было. Потом стали чуть-чуть появляться там какие-то спонсорские контракты, и то в основном у девочек. Да? Я видела у вас на, sorry, перебью, на одном из каких-то соревнованиях вы катались, у вас там на льду была реклама Durex. Была реклама Durex, была реклама на русских соревнованиях, реклама водки, но мы с этого ничего не имели, даже водки. Даже водки не имели. Даже водки. То есть я не знаю, вот эта вся реклама висит, но все проходит мимо нас, но это ладно. Вот, и как бы, да, то есть пока ты чего-то не добился, а хочешь этого, ты должен своими силами как бы туда ползти, но при этом ты должен на что-то жить. Когда ты не в сборной, у тебя нету ни зарплаты, то есть ты не можешь получать никакие призовые соревнования, потому что ты туда не попадаешь, не ездишь, а жить как-то надо. Понятно, там дети, да, вот родители пытаются как-то им помочь, если есть возможность, даже если как бы такой нет, то там многие берут кредиты и так далее.
Но те, которые уже постарше, как бы там, не знаю, лет 18-20, и они не в сборной. И даже есть те, которые живут не в том городе, допустим, где они родились, где вся семья, они приезжают там в другой город тренироваться, им надо там оплачивать жилье, вот это питаться. Вот общее с теннисом. Да. Поэтому очень многие фигуристы, они идут подкатывать. Думаю, сейчас скажешь проститутки. Может быть и такое. Но да, идут подкатывать. Это очень сложно, на самом деле, потому что совмещать тренировки вот с работой непросто. То есть ты весь день тренируешься, там устаешь, и вечером вместо того, чтобы восстанавливаться, ты едешь там на какой-то каток в другой части города подкатывать детей, чтобы заработать какие-то деньги. Или даже выходные. То есть у тебя один выходной, воскресенье, и ты его тратишь на катке, да. Это очень сложно. Я сама подкатывала одно время, и когда жила в Америке, ну, в Америке я за бесплатно это делала. Я была слишком молода. Ну, не за бесплатно, за лёт. Да, да. То есть деньги, которые, типа, я зарабатывала, они покрывали плату за лёт. Детский труд бесплатный. Короче, это очень сложно, на самом деле. У теннисистов, мне кажется, чуть другое, потому что, ну, нет возможности даже там кого-то тренировать, потому что если ты хочешь добраться куда-то в топ, тебе надо ездить на какие-то там ITF-ы, да? Ну, и ты просто, у тебя нет времени тренировать. Ну, и никто не будет тренировать. Никто не будет тренировать. Ну, нет, я имею в виду, что если тебе там 16, например, ты там юниор, но тебе не пойдут. Да. Да, и времени нет, и как бы тренеров в теннисе, мне кажется, больше, чем в фигурном катании, и да, с этим сложнее. Да, то есть у нас соревнования как бы не так часто, даже если ты там ездишь на какие-то внутренние или какие-то челленджеры, то есть у тебя есть время во время тренировочного процесса там в своем городе, в своей стране кого-то подкатывать, тренировать. Так что вот те, кто не топы, живут, ну... Не топово. Не топово. Сложно, очень сложно. И, ну, опять же, я говорю, там, зависит от страны. В больших странах, чтобы пробиться в топ, это очень сложно, потому что большая конкуренция. Но как только ты туда попадаешь, тебе становится проще, потому что ты там получаешь какую-то зарплату, ты ездишь на большие турниры, и там тоже получаешь какие-то призовые с этого. Но в маленьких странах, даже если ты там топ-1, допустим, первый в сборной, а у вас там 2 человека, допустим, или ты вообще один, то все равно федерации, они слабее, они меньше, и поэтому денег у них не так много, и зарплата твоя тоже не такая. А призовые все остаются вам? Нет, мы отдаем процент. Кому? Ну, тренеру. Сколько? На самом деле у всех по-разному, кто-то вот 30 дает. All around me, familiar faces. А чтобы вы понимали, призовые за какую-нибудь победу там на чемпионате, не знаю, Европы или мира, это примерно призовые за первый круг в теннисе. В теннисе где? Ну на каком-нибудь на мастерс, ну не знаю, 10 тысяч примерно долларов. Это вот сейчас в Риме между первым и вторым кругом. Ну, первым, который без бая. Вот, и ты получаешь столько за победу там на гран-при или чемпионате Европы и так далее. Ну, мы тоже платим. Но у вас вот другие затраты. У нас, да, у нас как бы по затратам именно на соревнованиях, если ты вот в сборной, там все проще, потому что билеты оплачиваются, не самые лучшие, конечно, иногда с 500 тысяч пересадками, но все-таки они оплачиваются, а гостиница оплачивается и питание, ну, тоже. То есть, если это чемпионат мира, Европы, гран-при и так далее, то... Там тебе дают такие... Сейчас не знаю как, но когда мы катались, нам давали такие купоны. Ты с ним приходишь в гостинице, типа...
ну, в помещение, там, типа, бальный зал, где такой кейтеринг, ну, понятно, шведский стол, короче, да. Эти талоны на еду. Талоны на еду, и там кушаешь. А если какой-нибудь челленджер, то обычно давали эти суточные, там, не знаю. Ну, ты все равно их не тратила. Я копила, я не тратила. Ну, там, типа, знаешь, 20 евро. Да. А, кстати, вот про затраты, так как мы так, был там вопрос, я из него плавно перейду. А, про затраты теннисные, это... Ну, я часто рассказывала, на самом деле, много кто рассказывает про затраты в теннисе. Я просто для примера приведу мой 2018 год, когда я потратила на карьеру, то есть... В это входит зарплаты всех тренеров, фитнес, физио. То есть вот за весь год, сколько я потратила на все, что связано с теннисом. Билеты, зарплаты, бонусы, отели. Вообще, ну, короче, full package, так скажем. Это вышло, точную цифру не помню, больше 600 тысяч долларов получилось. Вот. И сейчас я хочу сказать, что затраты возросли. То есть и тренеры уже хотят больше получать, и, понятно, все знают, как выросли сильно билеты на самолеты, на все виды транспорта, как выросли цены на жилье, и вообще все в мире стало намного дороже. Естественно, затраты тоже стали больше. Вот, поэтому... Да, 20 долларов за пасту на рабочем месте, где должны оплачивать, кстати, еду, да? Это, и когда это все аккумулируется постоянно, то да, знаете, можно и поныть на эту тему. Вот, потому что все очень любят поговорить про то, сколько спортсмены и теннисисты, в частности, зарабатывают, но никто не любит говорить о том, сколько они тратят. Точнее, никто не любит слушать об этом. Вот. Я вам рассказываю. И... В общем, вот сейчас будет как этот вот, ценник. Чух-чух. И, кстати, насчет вот призовых фигуристов, то есть фигурист не сразу сам, да, получает, ну там чистый. Проходит чистку. Во-первых, деньги, которые там фигурист, допустим, заработал, они сначала там идут как-то в федерацию, то есть они конвертируются в валюту. Ну это не знаю. Валюту такую стратегию мы знаем. И потом, значит. Когда оно все конвертируется, там приходит федерацию, федерация там туда-сюда-сюда, пам-пам-пам, и там тебе что-то в итоге там, в твоей вот этой валюте присылают. И потом ты вот идешь и еще... 400 рублей! Тренеру там, на самом деле, не знаю, 20 до бесконечности, наверное, процентов можно отдавать тренеру, ну, в зависимости. Тут берите за такая бесконечность, что-то мало. Причем там... Допустим, если пара, то каждый из пары отдает. То есть, если там у тебя два тренера, допустим, один отдает одному процент, другой отдает другому процент. То есть не так, что там такой процент делится на пару. Нет. И вообще, знаете, что пары, они зарабатывают меньше, чем одиночники. То, что делится. Та же сумма делится на два у вас. Сумма даже может быть побольше у одиночника, у парника, да, там. Ну, и в итоге она. Мне делится. Это что-то напоминает. Теннис, мне кажется. Женский, мужской? Нет. Парные и одиночные. Парные и одиночные. Да, пары ущемляют. Не, пары ущемляют жестко, и это неправильно. Это неправильно, потому что, ну, это, блин, сложный не вид спорта, потому что теннис — это вид спорта, а подвид. Ну, я нет, не знаю, ну, дисциплина. Да, просто это другая дисциплина, но она такая же сложная. Просто она другая, она более комбинационная, там больше, да, взаимодействия с партнером, вас четверо на корте, это более такая, да, именно тактическая игра, чем, скажем так, сейчас одиночный теннис стал более физическим, то есть прям физика очень решает, а парни более тактические, то есть, ну, мы можем видеть, что многие игроки старше, то есть, чем, допустим, среднее количество игроков-одиночников. Вот, и, ну, действительно, физически менее затратный, но просто он другой.
И иногда парный теннис даже поинтереснее смотреть. То есть реально прикольно. Играть, честно, мне сложновато. Ну, в плане, что я не сильно кайфую, что не особо ее понимаю. Вот. Но смотреть мне нравится. Расскажи вот людям, как вы вообще договариваетесь играть пару? То есть, получается, ну, есть прям парники-парники, которые играют только пару, они тренируются вместе там постоянно, а есть одиночники, которые там, не знаю, за неделю до турнира такие, а давай попробуем сыграть, если мы там попадем. Ты сейчас все объясни. Ну, нет, я не понимаю. Ну, короче... Можешь, кстати, you can answer in English, because... Какой флаг? Перебор. Вот. Okay, answering the questions about how the players, they agree to play doubles or how to get to practice on the tournaments. It's very easy. So if you're a double specialist, we call it. If you're like if you're playing doubles, if you're a double player, normally they make an agreement with another player for a year. So they're gonna play the majority of the tournaments. They're gonna play together. Of course, some of the maybe small tournaments they can play with another players, but most of the tournaments they're gonna play together, and agree to play for the whole year. With the single players it's different. Normally you agree to play with the different players on every tournament if you wanna play, or you can agree to play with someone just 1 or 2 days before the tournament starts. And many single players are taking it as a practice. I mean, like to work on some things and, you know, to have fun and, you know, to have an extra matches, extra practice. So kind of this. Imagine if it's gonna be like that in figure skating, like you're single skater and 2 days before competition, someone asks you to do pairs too. And you're like, that's nice. I think it's gonna be the same level of me playing doubles sometimes. Let's try twist. And the practice is even easier. You just ask someone to practice, and you sign with him and with her, and you practice the next day, or you say, okay, let's practice Tuesday at 11 in the morning. Yeah, okay. It's very easy. You just organizing the practices with someone, and that's it. It's the easiest thing, I think, to organize the practices with another players on the tournament. Or sometimes if you didn't find anybody, you just go on the player's desk where they have a practice schedule and you see if someone is signed for practice and have a looking. So he didn't find anyone as well, and he just put looking and you sign with him and you practice. And tell us about how you sometimes share the court with someone else. Yeah, sometimes when there's not enough practice courts or there's too much people, for example, it's raining and, you know, the schedule is just messed up, you have to share the court. It's when you practice four people on court, like doubles. It's normal. It happens quite often. But you play only with your, like... Yeah, you play just with your partner, yeah. Practice partner, and you just share the court. You just have that's half it. Of it. Yeah, you have the half of the court, and that's it. Sometimes, accidentally, we can hit each other with the ball, you know. So pretty often you can hear like, watch out, watch out. So yeah, of course it's better to practice two of you on one court, but just sometimes it just happens that you have to share it, and it's like very common. Figure skaters, they share ice, and also. Yeah, it's bigger. It's bigger. Yeah. For example, in competitions can be no more than four pair skaters on the ice. I mean, eight people. But when you're practicing at home, for example, so when I was skated in US, for example, we had. Like in the morning it was fine because kids were at school, so we were skated like one pair, us, me and a partner, and like few single skaters. But after like 1 p.m. on the ice is 30, 40 people and it's impossible to skate. So yeah, we share ice rink too. But I wanna share ice rink. Thank you. Мы катались. Да.
Так, а теперь я хочу закрыть один гештальт, одну тему. Гештальт. Очень важную тему, которая не дает мне покоя уже долго. Красивая, яркая тема. Да. Кроссовки. Кроссовки. И их подошвы. Их для разных покрытий, знаете. Очень много разговоров, очень много всяких приколов, очень много. И, короче, я уже не могу это слушать, поэтому раз и навсегда, все. Короче, начнем с базы. Кроссовки для... Это база. Харда. Это база. Кроссовки для харда. Я взяла, кстати, все такие разные цвета, чтобы было понятно, красивенькие, кстати. Бренд вы знаете, бренд. Три полоски. Так, в общем, кроссовки для харда. Пяточку проверяю. Так, у них есть пятка для первых. Короче, вот подошвы кроссовок для харда. Я не знаю, что сказать. Ну, просто это базовая подошва, она достаточно жесткая. Вот, просто базовая подошва для нее. Ее многие путают с кроссовками для грунта. Потому что все говорят, что кроссовки для грунта, они сделаны елочкой. Это правда. Но здесь более такой рисунок, он больше. И он не совсем, он не идет елочкой на протяжении всей подошвы. Плюс есть разделение пластиковое вот здесь вот между пяткой и, хотел сказать, носком, но носок где-то здесь. Ну, короче, вот есть разделение пластиковое. Да. Передней части. Вот, кроссовки для харда. Запомните. Конечно же, не у всех брендов и моделей абсолютно одинаковые рисунки, они могут различаться, но в целом выглядит примерно вот так. Затем у нас вот кроссовки для грунта. Кстати, это мой, вот из всех моделей, что были, это мои любимые, вообще нереальные. Но проблема в том, что на грунте они становятся очень пыльными, и... но в целом мне очень нравятся эти кроссовки. Ну, если бы оранжевые, вот оранжевые, но они не такими становятся. А, и вот здесь реальная прям елочка. Прям на 100% грунтовые кроссовки, вот начиная от носка и до конца пятки, полностью елка. И это делается для лучшего сцепления с грунтом, потому что он скользкий, вот, и для лучшего скольжения. А, вот. Это вообще супер классика, елка на протяжении всей подошвы. Я помню, некоторые бренды там пытались сделать какие-то немного другие подошвы, но в целом самые как бы распространенные и по мне самое лучшее — это вот классика, елочка, вот такая, какая она есть. И самое, как сказать, не необычное, а редкая особь, которой мы меньше всего играем на протяжении сезона, да, это кроссовки для травы. В общем, очень структура похожа на, и вообще идея на футбольные кроссовки. То есть, так как мы играем на траве, там сцепления вообще нет. Да, но тут не шипы, здесь такие вот как пупырышки. Нет, пупырышки такие. Они небольшие, но они дают хоть какое-то сцепление с травой. Ну, типа как бутсы, да, по такому типу, но... организаторы, которые, ну, вообще специалисты по траве, они утверждают. То есть каждый раз там, эти пупырышки не должны быть больше какого-то диаметра, не должны быть там больше какого-то размера. То есть все очень, чтобы... И нужно, чтобы они траву вырывали, они жгли ее. То есть на траве нельзя играть в хардовых кроссовках. Вас сразу выпендрят оттуда, потому что... Это очень дорого содержать траву. Траву содержать — это очень дорого. И правильно мне рассказывали, что почему играют еще, помимо того, что удобнее двигаться, еще пупырышки очень важны, потому что они траву выдирают. То есть потом ее легче снова выращивать. А хардовые кроссовки, они траву жгут, когда ты передвигаешься. То есть они, вот эти вот клочки, они не вырывают, а жгут траву, и она после этого не растет. Вот. В том числе для этого вот были
сделана вот такая вот подошва. Так, и про durability расскажу. Хардовые кроссовки, в зависимости от того, как, насколько покрытие шершавое, от этого зависит, сколько они будут держаться. Но в целом недели две хардовые кроссовки у меня держатся. Грунтовые кроссовки держатся дольше, в них можно играть хоть ну, месяц где-то в них можно играть. Именно если про подошву говорить, то держится нормально. Если не завоняет. Это другое. А на травяные держатся, кстати, не очень долго, то есть недели полторы-две. Вот. Потому что потом просто вот эти вот пупырышки, они или отрываются, или стачиваются, и уже просто не очень безопасно начинается их использование, поэтому травяные кроссовки тоже достаточно быстро летят. Вот, самые долгие, вот. Sports.ru, это интервью не для вас. Коньки. Вот это коньки. Это собачка, ей уже лет 15, наверное. Но это не важно. А, значит так, для ледового покрытия. А что влезут? Я знаю, что про фигурное катание вам вообще не интересно. Интересно! Потому что, судя по просмотрам видео про фигурное и про это, конечно... Да ну... в смысле? Ну там просто... Ой, ты снимала на минус пятый айфон. Это вайб такой. Вайб. Короче, смотрите, я по-быстрому, я не буду затягивать, но вот есть вот мои 15 лезвия. 15 минут спустя. Лезвия, кстати, вот раньше были О-о. Все... У меня тут столько зазубрин просто, конечно. Они уже старенькие, на самом деле. Вот, эти лезвия, они облегченные. То есть, видите, вот эта вот часть сверху, вот это само лезвие, а вот это вот с шурупами, это какой-то такой облегченный металл, и типа они весят меньше. А раньше лезвия были все такие, типа полностью вот из этого металла, и были чуть-чуть тяжелее, чем эти. Также и коньки сейчас, кстати, делают облегченные, но на них в основном катаются девочки. Хотя девочки сейчас прыгают четверные, поэтому скорее что? Мальчикам нужны облегченные. Куда девочки еще вот такие вот? Куда еще легче? Да, очень важно, по-быстрому скажу, опять-таки, протирать хорошо лезвие после тренировки, потому что если ты оставишь их мокрые, вот эта вся часть, она начнет мокнуть, и шурупы, они начнут разбалтываться. То есть есть вероятность, что оно просто у тебя выпадет, потому что вот эта вся часть, вот эта кожаная, деревянная, она сплесневеет и испортится. Это важно, потому что если кроссовки оставить мокрыми, то они просто начнут чуть-чуть Это важно. И держать их вообще коньки в сухости после льда, потому что... И в сухости. А вот это, кстати, вот видите, все вот эти штуки, это все с ледникового периода. Я ерзала там по льду. Вот, все дела такие... И еще бывает, кстати, что лезвие лопается. У меня один раз было, что я приземлилась с выброса и услышала странный звук, но поехала программу дальше на тренировке. У меня было ощущение, что мне как будто салфетка попала под лезвие, и было, ну, она проскальзывала. Я доехала программу, но там ничего тяжелого не было. Смотрю, оно просто пополам вот так. То есть ты его откручиваешь. То есть оно вот так или внутри? Вот так, просто пополам. То есть, если открутить лезвие, то будет две части. Да ладно. Да. Очень такое случается. И еще большая проблема коньков, что вот эта пятка, она тоже бывает отходит. Но... Переводите пятки. Да, то есть... Надо будет в этом выпуске. И если пятка начинает отходить, это тоже уже опасно, потому что если ты приземлишься, она может отлететь и сломаешь себе ногу и все такое. А знаешь, подошва у кроссовок тоже иногда отходит. Ну, не очень я качественно. Я думаю, это чуть безопаснее. Это смешно выглядит, я бы даже сказала. Всегда ставку это матч Робин Ноа играл. У него просто кроссовок как тапок стал. Он шел так, шлепал. Ух ты. А есть еще вот такое. То есть те же самые коньки, но ты прикручиваешь к ним колесики. И можно типа фигурное катание на роликовых коньках, но, честно скажу, отличается по ощущениям, особенно с непривычки. Удивительно. Тебя постоянно вот так вот заваливает на нос, потому что он, видите, вот так высоковато, и типа ты едешь... Это как тормоз. Он не как тормоз, ты не можешь им тормозить. Ты можешь с него прыгать, он как зубец, то есть оп. Ничего вот себе. Такие дела. Прикол. Очень классно. У меня тоже есть коньки. Я их не рада. Да, она еще не рада. То, что негде. Ну ладно, как-нибудь. Ну как-нибудь покатаемся, покажем. Как-нибудь, да. В общем, ребят, веер вот.
запоминаем. Короче, а гивэвэй-то чё? А в гивэвэй у нас сегодня... Не коньки. Они у меня единственные. Зато у меня есть кое-что, что у меня единственное, ребята. Look here. Finally. Мы решили разыграть вот эту вот ракетку. Рядом моя ракетка, реально. Можешь даже подписаться сейчас. Да, блин. Ну ладно, другую. Джончика не отдам. Так, ребят, а условия конкурса очень простые, мы их не придумали. Значит так, ну, естественно, быть подписанным, колокольчики, лайки. Короче, быть подписанным, лайк. Комментарий. Вот, это вот так должно быть. Так. Так как этот выпуск выйдет после выпуска с Рима, кто угадает наш любимый вкус мороженого по одному, один мой, один Наташин, получит вот эту прекрасную ракетку. Ну, не знаю, прекрасную, не прекрасную, очень хорошую ракетку. Я про нее рассказывала в одном из эдюкейшенов. Mm-hmm. Вот. Давайте. Mm-hmm. Всем удачи. Да. И... Мы в Италии. Чао. Чао. Мы не в Италии уже. Кат. Почему я слово начинаю забывать? Еще. Не знаю, как объяснить. А, блин, вначале забыли сказать. Что? Смотрите, до конца там конкурс. Вообще, ты должна это без меня сказать. Ну, с тобой скажу, что. Там типа, как сначала? Ну, вставим вот это. Ничего страшного, нормально. Я поняла. Ну, я так хорошо сказала. Ну, я так старалась. Друзья, это самое, не думайте, что мы так херово монтируем, что мы ляпы наделали. А мы наделали кучу. А чё мы туда не вставили бурбас? Сначала совсем. Нет! Депрессия. Он зажарит жопу. Друзья, мы немножко обосрали. Зажарить жопу ему, ну ладно. Я все равно за тобой не видно ни хрена. Стой. Да повысь. Руськи. Ложки. Условия конкурса очень простые, мы их не придумали. А может быть, придумайте название для мороженого. Нового покемона. А, мороженое, блядь. Мы все придумали. Все придумали.